Привет жителям городских джунглей, с вами канал Knife and Life, Саня. Итак, небольшой образец EDC того, что можно в городе использовать. Как я вам говорил, можно колоть, например, щепу. Соответственно, берем какие-нибудь палочки, ножик, камень, перерубаем и делаем из обычной палочки мелкую щепу, чтобы можно было создать много маленьких палочек. Желательно сухих, чтобы можно было сделать хороший тепленький костер. Приготовить немножко жрачки, тушника разогреть, в походе там, не знаю, фигней пострадать и так далее. Итак, обычным ножом можно создавать мелкую маленькую щепу, которая будет основой для розжига костра. Так, ну сейчас немножко накалю, наверное, можно остановить запись.